Любая даже самая классная идея ничего не стоит без поддержки друзей. Yeah. К их мнению стоит прислушаться, потому что без их помощи очень тяжело будет воплотить это в жизнь. Мы позвали много разных интересных людей, чтобы узнать их мнение об идеях и участниках Pepsi Refresh Project. И мы устроили пикник в городском парке. Перше, що мене відрізняє, все роблю своїми руками. Лайхард, ідея з великим серцем за, замість постаменту якогось застарілого. Як ідея непогана, але виконання ну, в такому матеріалі, як описано, це пластик. Ну, виконати в одній формі ну, це майже нереально. Ідея з трамваєм, Вікіпедія, ну, мені здається, це найцікавіше таке. решение трамваю, так как бы людям нужно больше пізнавати світ, людей, историю. Минусов я не вижу. Речи должны быть все практичными. Маршрутка посвященная знаменитости. Идея очень плохая. Немного, конечно, параноидальная, потому что странно оказаться в маршрутке, которая посвящена знаменитости. я думаю, мне довериться можно, если это будет маршрутка, посвященная этим родам. Сама идея про игру Рыбалка достаточно новаторская, я бы назвал ее в некотором роде концептуально минималистичной. То есть подмывает ну, фактически детская наигранная простота, которая полностью пропитывает концепцию. Что-то в этом есть. Вам не стоит прислушиваться к моему мнению, так как оно пропитано субъективизмом. Автобус-фестиваль, но это уже есть как бы вечеринки в автобусе и... Ничего нового в этом не вижу. Я бы с удовольствием каталась, если он ездил бы по центру, собирал народ в центре, то было бы прекрасно. Да нет, на самом деле хорошая идея. Ну, я думаю, что сама идея про троллейбус, которым можно заниматься спортом, крайне бредовая в Украине, хотя бы потому что у нас и так крайне неприятно пахнет во всех общественных транспортах. Это просто, я не знаю, вырежет этот вид транспорта из моей жизни. Он для меня умрет. Я считаю, что моему мнению стоит доверять и прислушаться, потому что я каждый день езжу на общественном транспорте и все. Караоке в общественном транспорте, конкретно вот в троллейбусе, мне кажется технические а, и физические тяжело воплотить. Я бы предпочтовал это в метро сделать. Я думаю, стоит послушать моего мнения, потому что я видел массу примеров живьем. Отличная идея по поводу уличного спектакля кенокизи и прилетай на незнакомку кукушки. На самом деле мне очень нравится вот такого рода мероприятия, я думаю, что они поднимают общий культурный уровень нашей страны. Очень даже хотел бы поучаствовать в этом мероприятии, выступить как стилист по поводу одежды, костюмов. Я очень часто играю в Бинтон. а вы играете? А есть только маленькая проблема, в него очень сложно играть ночью. А знаете почему? Потому что темно. У нас есть замечательная идея, а баланчик может светиться, тогда мы можем играть и ночью. Очень много идей по поводу того, что нужно разукрасить маршрутные такси в городе. Визуально приятно будет смотреть, и, наверное, каждый сможет себя реализовать из художников. Лично я на маршрутке нарисовала бы океан, чтобы у нас тоже был океан.